говорят назови свинью и 10 раз и человек захрюкает ни в коем случае мы сами бывает внедряем в голову своего ребенка те же комплексы там о боже там какая-то неряха или о господи там какой-то толстый или еще что-то там пойдем на спорт у тебя лишний вес нужно во-первых для начала выяснить что нужно самому ребенку Потому что мы ломаем своих детей, если там, папа мечтал стать футболистом, а ребенок родился музыкантом, а его на футбол. И это трагедия. Это на самом деле трагедия для, для вашего ребенка, для человечка, которого вы любите больше всех на свете. Выясните, даже если сначала не получилось выяснить, отдали на футбол, но ну, не идет ему этот футбол. Поговорите откровенно. Вот даже, да, у меня ребенок ходит в музыкальную школу. Ей вначале, ей сейчас, слава богу, нравится, но все дети ленивые. И усадить за пианино, это вообще тяжелый очень случай. И почему-то сразу, когда у нас наступает час пианино, нам хочется сразу, это все мамы сейчас меня поймут, и покушать, и в туалет резко сходить, и поспать, и устала, и миллиард каких-то неотложных дел, только бы не делать то, что нужно. И тогда я постоянно вывожу на откровенный разговор. Это твое, тебе это нужно. Подумай, будешь ли ты, планируешь ли ты в будущем этим заниматься? Может быть, тебе нравится что-то другое, может быть, мы тебя не услышали. Это... И ребенку важно ваше внимание. Ему важно, что вы прислушиваетесь к нему, что он личность. И даже когда ребенок ленится, я говорю, я все понимаю, я говорю, я тебя как никто понимаю, мне тоже хотелось бы там, да, полежать, пойти на улицу поиграть или еще, но есть вещи, которые необходимо сделать, которые необходимо, ну вот есть обязанности, какие-то, которые вот мы сделаем, а потом мы отдохнем. И она понимает, и она это делает. Главное вообще не надо говорить так. Пошла и сделала уроки, или так там да села за то же пианино, или нарисовалась там художественная школа, все что угодно. Вот этот командный голос нужно разговаривать нужно, чтобы ребенок пошел с желанием делать то, что, о чем, что ему нужно, да, о чем просят родители. Просто разговаривать, просто находить подход, менять варианты. Если так, он не услышал, давай так. И тогда все получится. Тогда и ребенок будет идти со своими проблемами. Тогда он не будет бояться, что мама или папа будут кричать, или они его не поймут. Разные бывают проблемы, и бывает, что ребенок не прав, и тогда тоже нужно объяснять, что он не прав, но объяснять нормально, не криком. Потому что, да, вот мы говорили, что воспитание детей начинается с воспитания родителей. Если родители нервно больные, я прошу прощения, и дома стоит крик, то не ждите от своего ребенка адекватного поведения. Не ждите, что он придет и будет с вами разговаривать. Он будет орать на вас. Пусть не сейчас, но он подрастет лет 18-16, особенно когда переходный возраст, да, он будет так же кричать на вас, как вы кричите на него подумайте, как вы себя ведете дома, как вы ведете себя между собой, да, между муж и жена, папа и мама. Ребенок как губка, он впитывает, он слышит. Не думайте, что он не слышит или что он в другой комнате. Он все слышит, даже если он не слышит, он чувствует. Он чувствует отношения родителей. Вы можете сломать своим поведением его будущую жизнь, его отношения. Ну, наверное, самая главная формула да понимать своего ребенка и общаться с ним наравне, и быть примером для своего ребенка. Если хотите, чтобы ваш ребенок был спортивным и занимался спортом, то извините, но вам тоже придется бегать по утрам знаете, ну, или ходить в спортзал и так далее и тому подобное.